Всем привет, друзья! Как давно вы видели настоящего трубочиста? Я сейчас вам его покажу. У нас чистят камин. Die Vorbesitzer vom Haus, die hatten immer so ein bisschen Glanzruß drauf auf dem Kamin. Ja, weil die einfach alles reingeworfen haben. Eben. Also wir nur... Чао! Tschüss! Показала вам живого настоящего трубочиста. Они все ходят у нас в шляпах, как раньше это было принято. И как мы видели в сказках по телевизору. В тепличке все прекрасно. Сколько у нас? Посмотрите, 26 градусов. Если так дальше пойдет, все начнет цвести. У нас камины чистят 2-3 раза в год. Вот. Такие у нас дела. Приходит дяденька в шляпе. Это очень интересно. Я тогда сразу вспоминаю сказки русские, где ходили трубочисты в шляпах. Так здорово. Я немножко притенила свои эхинопсисы. А вот уже муха сидит. Уже сидит муха. Присела. Ну что ж, друзья. Я желаю вам всего хорошего. Пока-пока.